Нагадаю, що ця група буде в цій залі, в актовій залі. А ми продовжуємо і запрошуємо Ігоря Кочаряна. Будь ласка, привітайте. Назва майстер-класу емоційні, тілесні, когнітивні та поведінкові механізми регуляції сексуальності людини. Здравствуйте всіх приглашаю на майстер-клас. Этот мастер-класс будет посвящен регуляции сексуальности, а именно то, те, тому, как наша сексуальность реализуется на различных уровнях. На уровне переживания, на уровне телесности, на уровне внутренней такой коммуникации, когнитивных наших процессов. Да, я представлю работу, свою работу. Там будут элементы телесной терапии, провокативной психотерапии, но, ну, естественно, в основу будет составлять тот подход, который для меня наиболее важен. Это клиент-центрированный подход. Буду рад всех видеть. Напоминаю, что, как сказал Кант, счастье – это реализация всех наших склонностей. А сексуальность, как известно, это одна из важнейших сфер, в которых эти склонности должны тоже реализовываться. Поэтому приходите, ну, будем работать Вместе с вами. Спасибо. Она наблюдала за тем, как происходит знакомство, и она заметила, что женщины, знакомясь в общественных местах, они, если они хотят успешно познакомиться, то они никогда не действуют прямо. Да, они действуют скрытно. Для этого есть скрытые сексуальные сигналы. Мужчина должен их почувствовать, но не понять, что это... Это сигнал. А поэтому она так э, может взглянуть на него робко и отвернуть взгляд, взгляд она же прихорашивает, она направляет сигнал именно на ему. И, и можно сказать, что она его что делает? Провоцирует. Но когда он. Но это же происходит красиво, это происходит в общественном месте. Когда если он придет и спросит, ну что ты меня провоцируешь? Она ему может сказать. Молодой человек. Вы ведете себя абсолютно по хамски Просто причесалась. И этот молодой человек осядет там, где. Поэтому тут очень такой важный момент. Я не призываю флиртовать, потому что это не вопрос флирта, это все-таки уже более активный способ. Да? А речь идет просто о том, что процессы не идут, и в теле, и не надо женщине флиртовать. Я помню, у меня так, ну, один раз это видел, на себе прочувствовал, просто как, девушка прошла по улице. Она прошла, ничего не было вообще, ничего, она не посмотрела, ничего, но она прошла, и это энергия. Я просто сопроводил ее взглядом, да, и, и она ничего не делала. Поэтому у меня даже мысли бы по поводу того, что это ну, мне сигнал или что это еще не было бы, да, флирт это или не флирт. И, ну, если флирт, то это очень такой... То есть это такой, знаете, вот просто идет от нее состояние определенное. И в то же время, каждый раз, когда клиент попадает в такое состояние, интересный такой момент, симпатичная девушка изначально, вот она приходила, или она приходила, вот вид от нее был такой, знаете, бывает, когда забитая, да, абсолютно, и казалось бы, ну какой там ну, интерес там что-то. И вдруг у нее такое открывается, и пошло эта энергия, и все, и уже она чувствуется, даже психотерапии, она же преломляется через мужское, да, и, соответственно, как психики, как две мембраны. Если одна мембрана функционирует на уровне сексуальности, то есть издает определенные энергии сексуальной, то вторая начинает резонировать в ответ, и они друг друга потенцируют. Но это же не значит, что туда надо заходить. Секс. Это очень важный момент. Потому что секс. Это знаете, как вокруг. Прекрасно, когда есть, смотрите, множество вас, да, если от вас, от всех идет позитивная энергия, это означает, что у нас есть множество возможностей для встречи. Но жадность это когда я начинаю каждым искать эту возможность реализовать. Да? Но я же этого не делаю, но у меня есть прекрасная позитивная составляющая. Точно так же, когда женщина чувствует, что вокруг нее мужчины, которые ухаживают за ней, там открывают. Тоже недавно в случай рассказывала дама, той клиентка, которая, она занимается пауэрлифтингом. Значит, у нее фигура мужская такая. Она симпатичная, да, вот у нее все есть. Но она идет, ну, вот шла она по этому пути, тренировалась, она, потому что папа у нее такой, что она должна была быть знаете, как папиной дочери папа хотел мальчика. <свят> Там такой интересный момент. Мальчик у него был, но мальчик не годился. <свят> мальчик <свят> не допускался. Да? Там есть такой допуск к инструментам. В сарае к инструментам допускалась дочка. Потому что мальчик хилый какой-то странный, да. И она дождалась, вот, она пошла, вот, все, она нет А потом она рассказывала о том, что как-то мужчина, ну, муж ее, он как-то странно, он... Она хочет, чтобы от него внимание по-женски, а он не дает этого внимания по-женски. Он такой умный, он айтишник, в семье гений. Значит, и он всячески, она знает, он хитро ее как-то манипулирует таким образом, что она не понимает, как к нему претензии какие-то предъявить невозможно. Да, он так вроде как все отмазывается, и вроде как-то понятно, что как-то отмазался. Но при этом ну вот хочется что-нибудь сказать, но не может, да. И вот она однажды наблюдала сцену, говорит, она, что у нее такой он правильный, он вот знаете, так, когда едет за рулем, он всех отчитывает, что на остановках нельзя останавливать машину, да, на, на автобусных там где-то еще, то в положенных местах не останавливается. И тут она говорит, соседку подводили, значит вот такая блондиночка. Она села в машину. И он такой, то он такой серьезный, суровый, правильный. И тут он начал хорохориться. И так он, и так. А потом раз, еще и в конце остановил на остановке. это было последнее. Он говорит, меня учил как нельзя, и тут он и останавливает на остановке. И тут возникает вопрос, а что так? Почему это все происходит? Потому что... Она боится этой своей женской, сексуальной энергии. Да? А она хочет при этом быть счастливой, чтобы муж о ней заботился, чтобы она, он, он о ней реально как заботился как о женщине, чтобы обращал на нее внимание, но она не хочет эту женскую свою открывать. Да? А ведь То Я не очень... думаю, что у него возникнет спонтанное желание, ну разве что испугается. И действительно откроет, например, и дверь, потому что генералы проходят долго, побои, как-то стыдно потом снимать и подавать жалобу, да, смеяться будут, ну, в общем. Поэтому вот такие все моменты. Да? У кого-то еще был какой-то реплик здесь, да? Или... Нет, я просто хотела спросить, какие смысл вы вкладываете в женщину сексуальность? Это же не уже... да, я и об этом и говорю. уже говорила. Хотите, я вам не просто расскажу, потому что когда мы рассказываем, это дело такое. А вы хотите это почувствовать? Да. Вы, что вы сейчас чувствуете, да? вот, когда я вам об этом сказал? Смущение почувствовать? Да. Да, вот интересно. Вот оно пошло уже. Тематика, потому что я непосредственно обратился к вам еще на такую тематику мужской-женскую, да? Хотите Вы Интимно. Да, интимно, да. И что я почувствовал в отношении ваших движений определенных, да? У меня возникло, я не знаю, пока только ощущение, я могу только обратиться к вам. У меня такое ощущение, что вот эта вот зона, она напряглась. Вот, вот. Да, и все и вот здесь вот интересно и вы смутились да а стало быть вот у нас происходит связь на уровне провокации вас интимное, то есть обращение к интимности и вот этот вот момент да вот здесь он, это важно.